там луна. А там воно, сонечко. И, возможно, сегодня будет хороший день. Подмерзло, но на поле я не поехал, не решился. Поможет там быть... Опа! Раскизячит и все. Тут такие пироги. Идем с Картинкой. Где она? Я фиг Уже Уп, ушла. Динка! Дина! Идем в лисе погулять. Сейчас накатим за столиком трошки винишки. Чтобы было веселей, так сказать, впасть в определенный транс Джека Воробья и тогда находки может получше будут лезть или похуже кто его знает смотря дед хабар где будет далеко че близко Лучше идем остановился и за вот луна и солнце вам показать да? Рассветик тут конечно гарный и такое здорово кажется солнце да. И хоть что-то хорошее в этом мире осталось. Солнышко. Утро в лесу удалось уже. Да, Так, что у нас произошло нового? Вот такие я сделал себе ширялочку. Не знаю, трошки кривенько. Там вот так прихватив трубочку, чтобы она не выпадала, або прошлая блин, вечно сползала, мешала. Посмотрим, что с этой, и как она будет ширять. Не знаю, может, уже тонко. Вот. На работе вчера рабы дробляла за первый. И чуть не остались на работе совсем. Как и герои, как кажуть. Порвалась там одна трубка. И это ж хорошо, что у нас сгнило не трошки, а все Начали работать, а там отпало нахрен. И чуть дальше все нафиг развалилось. А мы сидим, а что мы можем сделать? Мы тут уже не можем. Не компетентны, так сказать. Вот. Ну, материалов, короче, нет столько сразу. Ну, давай ты, будем, будем. Винишка, он еще осталось трошки. Надо его употребить. хорош. Причем пока теплое надо употреблять. Потом ледяное, они так буду листы. Динка. А, ну, попробуй мандарин. Не, не воно. Вот ты жопа. А я жуя, помидоры жуя. Но это нравится. Так, все, короче, сейчас докушаем и включаемся и уже газу. Идем туда. Возможно, в те места, где я был, только еще дальше зайду. Далее, далее, далее. Там я ще не буб. И потому, может быть, что-нибудь найдется. Ты, вот, может, еще поширяю где-то хатку какую-то. Потому что где-то должна быть нормальная хатка там, с кучей всякого м -м -м, керамики, там, стекла, не знаю. Ну, Нормальный шурфик где-то Ну, надо заложить. -за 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 можно там, там советская хата одна раскопана мной уже. Там можно что-то найти. Ну, по-любому якась фигню. Еще дальше там две-четыре хатки есть. Тоже такие советские. Ну, хочется же именно по царикам. Так, ладно, все. Солнечко, все ближе. Настроение все лучше. Ну, пока трошки есть. Кровка греет. Динка опять не знаю где. За оленями погналась. Я говорю, ты шо? придется же и тянуть до дома, то а, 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 если ты ее заморишь. Так, короче. Ну, я не понимаю. Сверху, вообще сверху. То есть, она не, ну, про, просто вот вот эти, вот эти шмузи было. Как будто кто-то потерял ось вчера. Ну, копейка Александровская. Что там балакать, не, не Видно, не видно. Такие вензель. Две копейка. А okay. так. И... Нет, цены не первая цветная цель. Ну, по почти... Он один костылик нашел такие. Железяки стараюсь копать глубокие. Бо мало ли, горшок там. Тыр-пыр. Надо как-то с этого положения медного выходить на какие-то клады. А пока что-то не получается. Вот. В общем, я не знаю, что тут было. Скорее всего, какая-то перепашка, дорога. Потому ее наверх и выкинул. А может вот так. Если взять, то от ряд сосен. Причем таких стареньких. Лет 50-60 им. Скорее всего, плух и шел. И шел плух. И в этот раз, развал туда штрикали елки когда-то. И вот этим плугом ее и выкинули нафиг. Да? И ты, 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 со мной согласна с моим мнением? А у тебя выбора нет. Не, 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 Марта. Сегодня в сбруе. Вся прям подготовлена. Но пока еще заряжена. Пока камеру рано вешать. Бо надо даст стабилизацию такую. Пока ходим. ходим. И уже нашли. По факту. Ладно уже даже покручусь почти так снежок ушел и практически все он снивелирован потому что дали все равно растительность светки не даст ныже а после вот это так. пока тики пробки копаются, но активны ну, значит, нашел железячку что-то такая необычная вроде как типа плуга но дырочек миллион и тут дырочка что она так и -э было кто забрать, но пока нема места. Может обратно буду идти, как тормозок поим уже там, тормоза пусти буду, может заберу. Но это не точно. Что-то нашел, возможно, монету. Специально Грався частотами 40 24 и там какая-то там 14 16 это не помню. Одинаково. Одинаково. Меняется просто звук. Озвучка чуть-чуть меняется. А по факту, по глубине, никаких, никаких делов нет. Он что-то лежит, было там, ну где-то глубина 25 до штыка. Ну капиндос, я уже понял сразу. О, я по ней, конечно, прошелся, красавчик, ну ничего, хрен на нее чи не ценность. Но приемно. Ни одного советика, а уже два царика. Вот то такая. Просто ходишь, лес огромный, хлопцы, огромный. И все выходы тут никто не мог. Никто не мог. И где-то до да что-то должно за день попасться. Может больше, может меньше. Ну такие. Насчет ценности, конечно, я не знаю почему. Ну мало тут. Было срибло, но мало. Почему-то мало. Мало теряли. Видно, не сильно богатые жилы. И срибло в карманах не так часто звенело. И потому меньше теряли. Динка уже когось там есть. Кого-то, Динка, есть. А что ты не делишься? Я вот шашлыком делюсь. А ты что? Ах ты ж Гадость. Что-то сама есишь. Ладно, не буду показывать. Хрен его знает. А вдруг тут какая-то какашка. Бывает так Ладно, идем дальше. Там березки. Ну, можно тут покрутиться. Ну, вот уже по практике, скики. Вот так вот нахожу монетку. И вокруг круга. Начинаются вот эти круги там шаманские. Рабыть хрен. Нифига не находишь. Чуть-чуть пешок вот так вот. дык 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 Пьяным шагом. Бах. На монетку. Да? Пук. Вот так. Ходим. Есть находка. Не монетка. Ну и так сойдет. И так достаточно. Сейчас глубже стал брать металлоискатель. вообще не знаю, может лыса, может с корлом, какая-то царская пуговичка. Такие. Ну, по ощущениям лыса. Ну, пойдет. Чтобы было что чистить в чем роте. <свы> вот. Никак я вам не скину. Осталось три ролика с того року. Уже итоги. Итоги. И никак я их не скину. Все время Дед Хабар мне что-то под катуху подкладывает. Если бы я сегодня ни хрена не нашел или мало, то я просто прикрепил эту шляпу типа поход до другого ролика. А так не знаю. Но пока я их придержу. Потому что зима такая штука, что Можешь засыпать, заморозить, и тогда вообще никуда не сходишь. И тогда мы их сольем. Да? Один пуп. Гуляем далее. Пока нормально. Хожу по такому молодничку и заметил одну фигню. Бачите? Нормальная кора, есть зеленочка. Все. Потом бах, нема. Померла. Нормальная. Бах, нема. Померла, померла, померла. И вот так, если туда глянуть, так вообще процентов, блин, 70. Вони посохлы елки, нафиг. То есть все им. Амба. Это что за шаша их поел? Какая-то, наверное, болячка, да? Ось гоплык, елки. Эти, ось гоплык и он трошки зеленый но не факт что ця гадость на них не перейдет. а шо воно за фигня ой вот, бачите шашель поел все воно посохло полностью очень печальная фигня так и лесов не останется но то не и падают везде дерево как галамешини все засыпано потому что их какой то шашель бахкает он трухлее и падает такая вот не дуже хорошая реальность. Нашел хатку. <laughs> Сто путал в хатку. Уже сомнений нема. Да, Динка? Такая с глиной, палок. Стенки такие саманные. Скоро впадет. Солома. Значит, их там замотано все. Интересный экземплярчик. Самое интересное, что углы не вроде как. может уже и копани давно. обычно под углы что-то подкладывали. Но ну, судя по хатке махонькая. Но все равно. Ого, что-то. Сейчас попробую поколопаться до, до пола. Там, там кто-то уже шурфил. Ну, видно, нифига не находил. И потом знаю, что там где-то хатка есть. Раз такая вот состояние примерно там еще хуже, она стен уже нету. Что мы какая-то хотели ее шурфить, но все все, блин, советский период, Родянщина. Но тем не менее. А вдруг где-то что-то и упало под пол, да? Тоже где тут пол? Целость, колода пол чей переступалы. Тут надо шукать где. А вон это, наверное, пол. Может тут угол выкапывали, кто знает. Сейчас трошки полазим. Когда-то камыш привязывали. Но все равно гвозди есть. И то, будут тут нашел на богато и вообще что-то надо менять. Правильно. В общем, сейчас. Чаек, трошки ще доша Я уже типа подобедовал. Ну. Так, что мы сегодня знали? С Динкой Вот такие количества шмурди. Железо не собирал. Ложил на видном месте. Может потом когда-то пособирать. Что интересно, нашел странную пробку. Вот я не пойму, а, а для чего тут дырочки? Вот, а? Кто, хлопчик, кто знает? Кто специалист? Это, наверное, поливалка. Вот стопудово. На пластиковую бутылку накручена была? Поливалка, наверное, была. Вот такие находки. Так, что мы сегодня нашли? Пульки, медные пояски, гильзочки и знаки. Две царские монетки. Вот такие, ну ничего особенного. Монетки и монетки. Украинская 10 копеек и типа пуговичка. Я нашел колечко, он до сих пор. На птичек, что вишают. А, там есть номер. Вот вы мне пояснить, Может, я тупенький, не понимаю. Я понимаю, когда там на китов вешают датчик, и он при всплытии подает свое местонахождение и примерно куда оно плывет. Понятно, да? Ну, для чего чипляют у эти колечки. Нафига их чиплять? Вот если бы им на ногу почепили какую хрень на всю жизнь, пока не сдохнут. Орнитола. А потом, ну непонятно, итоговый смысл. Вот нашел я вот это колечко. И их валяется тут еще богато. Для чего их вишать и вообще вот вся вся история. опять, чтобы просто бабос какие-то коррупционные дела, чтобы какая-то фабрика фигачить этих колечек, кто-то держит купу этих орнитологов, чтобы они их вишали и все как бы. И очень важным справа. Я не понимаю цель вот этих колечек на птичку. Просто. Да, Динка? Давай тебе что-нибудь причепим, пока ты не сдохнешь. А потом закопаем и все. И, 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 все. Так, ладно, все, короче. Вот, вот, такие итоги. Хотя сейчас еще всего лишь начало другого, но желания, как бы вы понимаете, у меня нема ходить бо вообще часа два ни одного путевого сигнала цветного. Пробки, пробки, уже копаю все подряд, и все равно пробки. Так что, возможно, даже пойду додому, больше жрать готовить, пловчик, борщик, таки на неделю. Одни выходные, как-то так оно все перед той. Все, короче. Пока всем до зустречи. Возможно, я что-то еще найду. Может, это какой крючочек сделаю по над каналом, пиду, может, что-то еще найду. Тогда включусь, добавлю. Но вряд ли, вряд ли.